И если вы плохо принимаете подачи, не понимаете, как определить вращение мяча и считаете, что вы необучаемы, то доставайте тетрадь, будем сегодня разбираться. Мы погружаемся в долгожданную тему прием подач. Это печально, когда вышел на матч, прошло 5 минут и ушел в осадке сидеть на скамейку. Сидишь, думаешь, на кой нафиг я вообще тренируюсь, не могу нормально принять подачу. И на самом деле мы вроде умеем делать и накаты, и топ-спин, но сливаем на приеме, не успев показать свое могущество. Сразу лезешь в YouTube в поисках информации. И сегодня вы здесь оказались не случайно. По окончанию видео у вас формируется четкое понимание, какие бывают вращения, как их определить, чтобы правильно поставить угол ракетки для приема, и как понять по самой подаче, что сейчас прилетит. А с вами Иван Толмачев, и это канал о настольном теннисе. Здесь вы найдете много полезной информации, которая выведет вас на новый уровень. Прежде чем продолжить просмотр, подпишитесь, мы начинаем. В игре на счет у нас есть две стороны. Сторона подающего и сторона принимающего. Подающий думает, что подать, а принимающему остается только гадать, что же сейчас будет. И это так, если у нас нет понимания о приеме. Мы начинаем с нашей любимой теории. Знания, которые максимально упростят нам жизнь. Сколько вращений в настольном теннисе? В теории настольного тенниса выделяют 19 видов вращения. Мы рассмотрим 9 из них. Это нижнее, верхнее, левое боковое, правое боковое, левое нижнее боковое, левое верхнее боковое, правое нижнее боковое, правое верхнее боковое и мяч без вращения. Каждая из подач имеет свой визуальный рисунок. Плоский мяч не имеет вращения, имеет больше линейную скорость и различается по энергетическому потенциалу, заложенному в мяче. Траектория полета прямая. При взаимодействии с ракеткой вылетает прямо или стремится вниз. Верхнее вращение крутится по часовой стрелке в сторону принимающего. Характеризуется дугообразной траекторией. Мяч набирает скорость после отскока. При взаимодействии с ракеткой стремится вверх. Нижнее вращение крутится против часовой стрелки от принимающего. Мяч летит по низкой стелющейся траектории. После отскока замедляется и падает вниз. При взаимодействии с ракеткой падает вниз. Правое вращение стремится под правую руку от принимающего, уходит в правую сторону после отскока. При контакте с ракеткой улетает влево. Левое боковое вращение стремится под левую руку, после отскока стремится влево. При контакте с ракеткой улетает вправо. Комбинированные подачи. Эти подачи являются более сложными для приема, так как могут иметь два вращения. Перед игроком встает более сложная задача с выбором правильного угла. Левое нижнее боковое вращение. Мяч вращается против часовой стрелки и уходит в левую сторону. При контакте с ракеткой мяч отскакивает вниз вправо. Если мяч играть просто по нижней части, он взлетит высоко для подающего или улетит вправо за стол. Левое верхнее боковое вращение. Мяч вращается по часовой стрелке и уходит влево после отскока. При взаимодействии с ракеткой мяч стремится вверх-вправо. Если мяч играть просто по прямой, мяч улетит вправо. Если просто играть по правой стороне, то мяч взлетит вверх. Правое нижнее боковое вращение. Мяч вращается против часовой стрелки и уходит вправо. При контакте с ракеткой мяч стремится вниз-влево. Если играть под мяч простой срезкой, он взлетит вверх или уйдет в сторону, за стол. Если играть чисто по боку мяча, уйдет в сетку. Правое верхнее боковое вращение. Мяч вращается по часовой стрелке и уходит вправо. При контакте с ракеткой мяч стремится вверх-влево. Если мяч играть просто вперед, он улетит в сторону. Если играть по боку мяча, то он вернется высоко для атаки соперника.
Отлично, мы повторили вращение в подаче. Теперь разберем, какие подачи имеют данные вращения, чтобы уже понимать, что на нас летит. Рассмотрим варианты плоских подач без вращения. Вы также можете посмотреть ролик про прием этих подач в списке видео. Оно вышло на прошлой неделе. Очень рекомендую. Поставьте себе галочку. К плоским подачам относятся все подачи, которые не имеют вращения. Вроде просто, а вроде нет. Самые простые для визуального понимания — это классические накатные подачи. Игрок встает и с открытой ракетки подает мяч ладонной стороной или тыльной, поступательным движением вперед. Но не только можно подать так плоскую подачу, можно выполнить из положения на нижнюю подачу, можно так подать топор, маятник. Здесь важно заметить, что игрок не зацепил мяч, а толкнул его. Подачи с верхним вращением мы помним, что мяч ускоряется и подскакивает на нашей половине. Чисто верхнее вращение редко подают, и оно чаще получается с примесью боковых вращений. Но на старте их часто выполняют любители. Они выполняют также из положения накатной подачи, только изменяется угол наклона и обработки мяча. Игрок как бы поддергивает мяч вверх, что-то похожее на короткий топ-спин. Также есть подача ладонной стороной и тыльной. Есть один момент, который выводит из понимания начинающих любителей. Игрок заводит ракетку под мяч и дергает на себя или в сторону. Принимающий делает простой для себя анализ. Если под мяч сыграли, то полетит нижняя. Но нет, если мяч дернуть снизу на себя, то он куда крутится, смотрим. По часовой, а это какое вращение? Именно верхнее. Подачи с нижним вращением. Здесь все наоборот. Мяч не ускоряется, а затормаживает, летит низко и падает после отскока. Визуально эта подача выглядит так. Игрок ставит ракетку под острым углом, как при срезке, и выполняет ускорение по мячу. Здесь есть две особенности в этих подачах. Первое, одна стремительно летит вперед, а есть вариант, я его называю реверсом или обратным вращением, когда мяч после отскока летит обратно, а не вперед. Здесь хитрость в том, что игрок выполняет контакт по нижней части мяча, поддергивая на себя, от чего дается максимально вращательная скорость мяча с минимальной поступательной. Здесь всеми известная подача бумеранг. Сюда у нас относится классическая подача с нижним вращением, или как ее еще называют подрезная, ладонной и тыльной стороной ракетки, и любые модификации схожие с такой обработкой, похожие на веер, маятник. Боковые подачи. Начнем с левых боковых подач. Особенность этой подачи, что она летит в уходящей в левую сторону от прямой траектории. Часто она может пролететь мимо неопытного любителя. Этот мяч также летит низко и имеет сильное вращение. К левым боковым подачам относится веер, маятник, маятник слева у левши, вариант любительской подачи, обратный топор и любая подача, где удар по мячу выполняется по боку мяча движением справа налево. Правые боковые подачи. Эта подача уходит в противоположную сторону от принимающего, то есть вправо. Характеристики аналогичные, как и у левой подачи. Но сюда относятся подачи, по которым выполняется обработка слева направо. Сюда относится подача топор, подача слева, обратный маятник, маятник справа у левши, подобие веера, но только в другую сторону. Нижнее левое боковое вращение. Мяч уходит влево от принимающего. Здесь те же самые подачи, как при левом боковом, за одним исключением. Эти подачи выполняются под острым углом и контакт идет по нижней боковой части мяча. Маятник справа, обратный топор, любительская подача, веер, подача слева у левши. Верхнее левое боковое. Подачи с этим вращением имеют два свойства. Мяч уходит влево от принимающего и быстро ускоряется. Если чистый бок больше стелится и летит практически без ускорения, то здесь посложнее для реакции. Здесь также используется маятник справа, обратный топор, любительская подача. Я ее называю любительской, так как по ней нет терминологии. Так это, можно сказать, гибрид маятника в другой плоскости. Веер и подача слева у левши. Визуальное отличие при этой подаче, что игрок как бы поддергивает мяч на себя и прокатывает мяч по боковой части вверх. Нижнее правое боковое вращение. Комбинация нижнего и бокового вращения. Мяч уходит правее от первоначального отскока. Сюда относится топор, обратный маятник, современный топор, подача слева и маятник у левши. Подающий касается нижней правой стороны мяча, ракетка под острым углом.
Верхнее, правое, боковое. Комбинация верхнего и бокового вращения. Здесь используются также топор, обратный маятник, современный топор, подача слева и маятник у левши. Игрок во время контакта поддергивает мяч на себя. Контакт выполняется по задней или боковой части мяча движением вверх в сторону, либо в сторону вверх. Это была первая часть, которая является вводной в прием подач. Ведь в чем сила? Сила в знаниях. Сегодня вы вышли на новый уровень понимания вращений и можно себя похвалить за то, какие мы молодцы. Дальнейшие видео по приему будут чисто практические. Будем учиться смотреть, принимать и анализировать. Спасибо, что досмотрели это видео до конца. Ставьте лайки, пишите в комментарии, какие подачи вам сложнее всего принимать. Подписывайтесь на телеграм-канал, на YouTube канал. С вами был Иван Толмачев. До встречи.